Друзья, всем привет! Приехали в хозяйство, покупали два года назад, но нашли его на 18 метров. Думаю, заедем, посмотрим, как она там. По телефону общались, вроде говорят, наработка бараны за два года составляет порядка 8 тысяч гектар. Нам стало интересно, думаю, надо же показать нашим зрителям, как чувствуют э, рабочие органы. Мы же заявляем, что это полный аналог Макфарлайна не хуже проходят зубы, чем на других агрегатах. Надо же показать людям, как оно после 8 тысяч выходит. Как бы агрохолдинги у нас бороны покупают из года в год. Если бы были бы плохие, я думаю, второй раз не купили бы, как и, собственно, остальные. Народ, есть предположение, почему, почему она так стоит? Вот, ее не, надо, не поставили на домкраты, вообще причем. А палец стоит в рабочем положении? Нет, палец в рабочем. Палец в рабочем. Смотрите, друзья, вот первое, что вот хотелось бы обратить внимание, вот сейчас стоит вот этот палец в рабочем положении на опускание и поднятие э, рамы удочек шлифов. При транспортировке вся нагрузка, весь вес агрегата, это 18-метровая шлейфовая барана, сейчас идет вся нагрузка на цилиндры. За два года цилиндр, конечно, не потек, но видно, что это наши цилиндры, что их не меняли. Но, тем не менее, это неправильно. Вот, чтобы дольше гидравлика ходила, чтобы не было потом, что гидравлика не держит агрегат, нужно как бы более быть внимательным. Вот уголок. К чему приводит вот такая постановка на хранение. Неправильная постановка на обратно. Да, вот это, конечно, они чуть-чуть испортили, но тем не менее. Угловые трубы, на, тяги, на которых размещены зубы, что с этой стороны, что с этой стороны, оснащены специальными заглушками, чтобы при транспортировке, колебаниях полотна шлейфового этот зуб не попал в отверстие и его потом не погнуло. Вот как-то вот так вот мы как бы вот эти все мелочи продумаем давайте может кому интересно узел вот, вот узел ну в целом объективно за два года за 8 тысяч гектаров она выглядит ярко порошковая покраска по себе конечно о себе дает знать это видно но мы тут не ради покраски. Не перетягивали удочки сразу видно, клиент не да. после, звонки, после Кстати, вот подсказывают, смотрите. Видно, удочка ерзала туда-сюда в процессе работы и эксплуатации. Почему? Наши ребята приезжают, собирают вам шлейф борону полностью. Полностью рассказывают инженеру, механизатору, собственнику, всем, кому необходимо, рассказывают об условии об особенностях эксплуатации барыны. Как ее раскладывать, как складывать, как перевозить. После того, после первого рабочего дня шлейфовой бароны, обязательно нужно э, все моменты перетянуть. Это техника, это так должно быть. Это с любыми агрегатами это так происходит нужно все равно раз перетянуть какое отношение к технике я думаю тут можно посудить даже не потому что ее не на домкратили она как бы прицепной вверх поднялась что там шлипа перекручены что ее элементарно даже не сложили полностью и не закрепили стал рэпом крылья между собой тяга тяга держит мужик. Она просто лежит там где-то в ангаре. Наша баронат комплектуется тягами. Вот. Чтобы при э, транспортировке она у вас крылья не ходили туда-сюда, а была четко. Ну, это, конечно, несерьезно, ребята. Несерьезно. Зато гляньте, ребята. Зубья после 8000. Еле-еле немного вот тут саблевидная саблевидное очертание появилось у зуба. То есть был ром, стало саблевидно. Ну вот это, конечно, поиздевались над нашей бараной крепко. Просто крепко. Обидно. Тем не менее, довольно-таки показательный видос, как не нужно обращаться с техникой, если вы хотите э чтобы она вам служила долго и была не покупка а инвестиций вот рабочие части до кончика насколько 140 миллиметров 140 миллиметров 8000 то ребята вот так вот выглядит зуб после 8000 гектаров кто-то скажет, да, для 8000 гектар для 18 метровой бороны 8000 гектар это немного, да, мы с вами согласны полностью согласны, это не так много, но тем не менее этим видео мы показываем вам, что смотрите, вот делаем зубья делаем шлейфовые бороны, у нас можно купить и зубья и целую готовую шлейф борону, и даже вот в таких условиях обращения с бараной она еще очень-очень даже боеспособна конструкции рамы все элементы выглядят и есть достаточно надежными прочными балка здесь 150 на 150 толщина стали 10 миллиметров она не на тросах, она на жестких тягах сделано выполнено вот как бы зубья проходили сколько еще проходят порошковая покраска пожалуйста тоже даже не выгорела вот отличный цвет ржаветь бы она не ржавела бы если бы перетянули бы сразу болты ну ладно это мелочи вот как бы, вот так вот. Так что, друзья, кто смотрит э, бороны на весеннюю подготовку э, почвы к посеву, это и тяжелые шлейфовые бороны, зубовые, пружинные шлейфовые бороны, звоните нам, заказывайте, потому что будет очень большой ажиотаж пока у вас есть время заказать борон у лучших, это у нас, звоните нам, заказывайте бороны, еще успеваете. И, и у нас сейчас очень выгодное предложение на рынке. У нас сейчас самая адекватная цена по шлейфовым баранам по соотношению цены и качества э среди производителей в Украине. Не верите, проверьте сами, прозвоните, поузнавайте, кто за что вам готов предложить шлейфовые бороны. У нас есть официальный сайт, на который вы можете зайти и посмотреть актуальную цену. Обязательно э -э, хочу обратить ваше внимание на то, что э -э, наша барана перед всеми конкурентами не только зубом может потягаться и выиграет э -э у многих, а еще одной фишкой. У всех шлейфовых барон, вы все знаете, что есть два угла атаки. А мы сделали 6. Благодаря вот этим отверстиям сюда подкладывается специальная шайба регулировочная, она специальной формы и один болт. И вы выставляете, вы можете выставить в себе не два угла атаки, а 6 углов атаки. Зачем это надо? Шесть углов атаки на шлейфовых баранах выставляется для того, чтобы сделать максимально плавный переход от агрессивного положения до щадящего. Э -э таким образом вы получите наилучший эффект вот этой самой расчески. Вот за счет этого мы и добились. Плюс, кстати, не будет где-то, если вдруг кто-то выходит не совсем по зрелому грунту, Таким образом, выставив все 6 углов атаки, вы сможете нивелировать подвисание где-то тяг с зубами. Например, там 8-9 шлейф за колеей может где-то подвисать и заходить в почву буквально там на сантиметр только. Из-за перепада активного положения зуба и пассивного. Здесь вы это нивелируете. Так что всем пока. Спасибо вам, как всегда, за просмотр. Я знаю, что вы нас... Цен, любите, цените, уважаете. Мы вас тоже очень уважаем. И будем радовать вас только качеством наших агрегатов. Все, до новых встреч.